Всем привет! В этом видео я вам покажу, как можно сделать вот такой вот красивый кошелечек. Тем более я его сама сделала. Для этого вам понадобится вот такой вот клей. Главное, чтобы он был клей-карандаш, ножницы и один листик. Если хотите, вы можете взять в линию. Я вам сейчас расскажу, что нужно сделать, чтобы у вас получился кошелечек. Для этого вы сгинаете одну большую часть, чтобы у вас сверху получилась короткая. А эту короткую потом сгинаете. Сейчас. Тут нужно сделать вот так вот. У вас получается где-то вот так вот. Дальше вы находите середину. Сначала отсчитайте, сколько у вас клеточек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У меня 33 клетки. Вы берете, делаете линию. Вот такую. У вас получается вот так вот. Если хотите, как вам удобно, можете от линии к краю или от края к линии вести. Вы берете и отрезаете вот так вот. Вот, у вас получается вот так вот. Дальше, для чего вам нужен клей, вы берете на краях, вот тут на краях, намазываете клеем. Главное, хорошо намазывайте. Закрывайте клей, чтобы он не засох. Дальше у вас получается вот так вот на краях. И вы, главное, очень аккуратно прикладываете. И у вас получается вот так вот. Если у вас оно нечаянно зашло, ничего страшного. Вы просто берете и вот так вот отрезаете. Все, у вас все ровно. Так, дальше вам нужны фломастеры, чтобы нарисовать там что-нибудь красивое. Так, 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 так. Рисуйте, главное, очень аккуратно. Если хотите, можете кому-то подарить или рассказать своим друзьям. И, кстати, не забудьте подписаться и на мой канал, и не забудьте посмотреть не забудьте посмотреть и подписаться на канал. Ну, я уже подписана на практически все каналы. И не забудьте подписаться на канал Ярослава Спорт. Она мне очень нравится, и с помощью нее я делаю успехи в гимнастике. Так. Главное, очень красиво рисуйте. Вдруг вы хотите кому-то подарить. А если вы хотите кому-то это подарить, то делайте это, конечно, очень красиво. Кстати,
Я вам уже рассказывала, как можно сделать метелку, сделать всякие безопасные вещички. То есть, если вы боитесь там поджечь спичку, обязательно посмотрите мои дымящие пальчики, как я их называю, или дымящая чашка. Там как раз рассказывается, как можно сделать вот такую безопасную штучку. Если хотите, можете эту штучку как-нибудь назвать. Ну, главное, рисуйте очень аккуратно. У меня получился вот такой вот красивый кошелечек. Вот, я и тут под низом нарисовала, потому что если вы поднимете, у вас тут будет пусто, тут не очень будет красиво. Если хотите, можете сюда или положить рисунки, или что-то отправить, или можете здесь собирать денежки. У меня получается уже 2 кошелечка. Один такой, второй такой. Кстати, пожалуйста, не забудьте подписаться на мой канал, поставить мне лайки и не очень, пожалуйста, я вас прошу, поставить мне дизлайки. Всем пока-пока, не забудьте подписаться.